страшилки. Он их страшно одобрял. Вот, у меня вышла книжка недавно в издательстве «Октопус». Называется она «Тетушка Луна». Она там даже, по-моему, продается где-то вот там. Во всяком случае, мне ее сейчас одолжили купившие ее люди. И вот там есть такая страшилка. «Тетушка Луна» называется. Я возвращался из гостей, в потемках шел пешком. За мною тетушка Луна по небу шла бочком. Я сел в трамвай, трамвай бежал по улицам кружа. За нами тетушка Луна скакала дребезжа. Тогда спустился я в метро, где ходят поезда. Отстала старая луна, ей не попасть туда. Усталый прибыл я домой, вошел и в кресло плюх. В окошке полная луна переводила дух. Вот, и два новеньких стихотворения, которые вот мы с Майей привезли с моря. Сейчас скажу. Чайки меня разозлили, утром не дали поспать. Море меня разозлило, ночью штормило опять. Солнце меня разозлило, в полдень ужасно палило. Но тут появилась мама. В руках чемоданы Панама. Смотрите, приехала мама. И вот я скачу и кружусь. Не огорчайтесь, чайки, море, не огорчайся. Солнышко, успокойся, я уже не сержусь. И последнее на сегодня тоже совершенно новенькое стихотворение из того же источника. Я уже рассказывала здесь, у кого я темы ворую. Называется «Информация для родителей». Следует знать, что мороженое в нужный момент предложенное, особенно в шоколадной глазури, предотвращает грозы и бури. Ура!